Я буквально зараз говорила із депутатом Європарламенту від Литви і говорила з ним про те, як деякі країни дуже хочуть стати великою частиною Європейського союзу, повноцінними членами європейської спільноти і, власне, те, як заважає Росія, зокрема, і вас вашу країну назвала в когорті тих держав. Хочу вас розпитати про ситуацію. Яка зараз є в вашій країні, тому що є у вас політики, також проросійські, які намагаються ситуацію, я так розумію, дестабілізувати також. Що відбувається у вас? Якщо називати речі своїми іменами, то річ не йде о попитках дестабілізації ситуації. Росія не грається в білих перчатках і полумірами. Да? В Москву. из Израиля перелетел Илон Шор, и там было устроено шоу под названием «Создание политического блока «Победа», да? и который якобы должен привести Молдову в Евразийский союз. Но в действительности это вроде группировки Вагнера, политическая. Основная часть пятой колонны сидит в Молдове. И Москва ставит себе задачу свержения государственной власти. Ни больше, ни меньше. Для этого они хотят скомпрометировать референдум и президентские выборы, спровоцировать хаос и, устроить, и установить здесь какой-нибудь марионеточный режим, типа того, что на левом берегу Днестра. Все остальное их не устраивает, потому что у нас президентские выборы. Майя Санду – основной кандидат, который имеет все шансы победить. Я считаю, что даже в первом туре. Большинство людей хотят проведения референдума. Но Москва прибегает к таким традиционным грязным методам, которые мы называем гибридной войной, для того, чтобы раскрутить маховик дестабилизации – но наши силовые структуры постепенно входят во вкус и становятся все более эффективными. Например, первый самолет, который прилетел с так называемыми делегатами с этого съезда, mm -hmm. их подвергли тщательному досмотру и конфисковали более миллиона долларов. Mm -hmm. Чтобы вы понимали. Yeah. Да? То есть это была такая заначка для незаконной антигосударственной деятельности под прикрытием оппозиции. У нас очень подлая оппозиция. У нас есть проевропейская оппозиция, нормальные граждане Молдовы. И есть кремлевская агентура, которая тоже э, пытается представить себя как оппозиция. Но мы с ними стараемся бороться, хотя это сложно по той простой причине, что как вам сказать? Украина находится в состоянии войны с Россией. У нас формально очень странные отношения. С одной стороны, Европейский суд по правам человека осудил Россию за разжигание конфликта на левом берегу и за нарушение прав человека. С другой стороны, когда у нас коммунисты были во власти, они подписали договор о дружбе и сотрудничестве с Российской Федерацией. То есть такой вот странный букет Молдавии. Но приходится бороться в этих условиях. И я считаю, что есть основания, что Кремль в очередной раз проиграет. По той простой причине, что Украине нужна стабильная, предсказуемая, демократическая Молдова. И мы ощущаем поддержку как со стороны Украины, партнерства так и беспрецедентную поддержку со стороны стран Евросоюза и соседней Румынии. Так что я уверен, что э, путинский режим проиграет. Я правильно понимаю, что а, а, у вас выборы президента и проведение референдума, они сбегаются в дате, что это все відбудеться одним днем? Э, так э, Конституционный суд принял решение, которое позволяет проводить президентские выборы и референдум в один и тот же день. На референдуме граждане Молдовы будут иметь возможность изменить Конституцию и включить европейскую перспективу в Конституцию Молдовы. И, соответственно, будет проводиться в тот же день первый тур президентских выборов. Почему вы решили объединять в один день? Это Це не... с целью безопасности в том числе? Нет, речь не идет о том, что безопасность, потому что Россия в любом случае пыталась бы вмешаться и в выборы, и в проведение референдума. Это уже, так сказать, банальность. И даже наши европейцы уже поняли, что нужно защищаться. Речь идет о другом. Молдова в достаточно неординарной ситуации находится. Например, на левом берегу Днестра 354 тысячи граждан Молдовы. Но они, насколько мы понимаем, мизерный процент от них захочет приехать на правый берег и принять участие в референдуме. Почти миллион наших граждан — это диаспора, которая тоже иногда им просто технически сложно участвовать. И идея референдума, проведение референдума одновременно с президентскими выборами заключается в том, что на президентских выборах наибольшая мобилизация происходит граждан, и это позволит получить убедительный результат самого референдума. Потому что просто так на референдум есть риск, что вышел бы ну, недостаточный процент граждан с учетом этих обстоятельств. И диаспора, и левый берег поэтому пошли по пути объединения этих двух политических мероприятий. Вони відбудуться 20 жовтня. Наскільки пишуть засоби масової інформації, але я хочу у вас запитати: ця опозиція, яку ем, ви називаєте проросійською, да, а не промолдовською, яка також є у вас, висуває свого кандидата на президентські вибори. Політична оця боротьба вона вже розпочинається? Як я пошутив, предателів много, а ні одного, який мог би побігти маю сам. Да, там есть несколько личностей, которые усиленно намекают Кремлю, что они могли бы быть самым эффективным предателем национальных интересов Молдовы. Но пока что никто из них официально не заявил. Официальных процедур, тем Перервався у нас зв'язок. На цьому ми будемо дякувати нашому гостю. Дякуємо, що доєдналися. Це Антой, депутат парламенту Молдови. Політичний аналітик говорили загалом про ситуацію у Молдові. Зокрема, ця країна також тримає курс на інтеграцію в європ... до європейської спільноти. Але добре розуміємо, що також у них є проросійська опозиція, яка намагається ситуацію дестабілізувати. Ну і зробити все, аби Майя Санду, яка вважається достатньо проєвропейською президенткою у Молдові, цього разу на. выборах не перемогла.